Добрый день вам. Перед нами такая дорогенькая наша сестричка Надежда Федоровна. Она мое хорошее свідчення, Как Бог ее избрал? Будь ласка. Я сидела на рынке, продавала яблоки. Над нами кружит дрон, мы все это видим. Но все сидели не с места. Упадает дрон недалеко от нас. Летят осколки во все стороны. У меня справа сидела женщина рядом и слева. Их обоих ранила, а я, по милости Божией, жива, цела, не ранена, невредима. Мне только побила карточки, побила телефон, побила кошелек, все пробило. В пакете все лежало, а я цела, невредима. Слава Господу Богу! Благодарю Бога! Аминь! Аминь. Краще надіятись на Господа, аніж на людей. Краще надіятись на Господа, аніж на Князів. Краще надіятись на Господа, аніж на самого себе. Хай Бог поможе завжди складати надію на Бога. А Він сказав: не оставлю вас і не покину, до старості і до сивини буду з вами. Амінь.